32 тысячи тонн хранения это вот видите здесь на экранах это система система хранения которая у них есть разные бен до all, all, all yeah. Yeah. So so this... разные разные площадки разные площадки хранения есть вот сейчас мы здесь на вот этом на вот этой площадке хранения здесь справа. Если цвет, если цвет, то видите, это обозначает, что там есть зерно, и сколько, сколько цвета, это означает, ну, сколько там находится продукта. Кабель, кабель в банке есть, и он показывает, он считывает температуру в банке и показывает, какая... какая да. Зеленый, если зеленый цвет мы видим, это хорошая, хорошая влажность хорошая, то есть она не, не превышает. Если ну. an желтая, это означает, что может быть проблема, а если красная, то значит, что проблема. Да.

So то есть, right и, если, и если у них есть еще такая, когда есть сильный скачок в течение короткого периода времени, они сразу получают сообщение по телефону, что вот здесь, здесь проблема. In, it, ну, we... Обычно проблема с клещом это только тогда, когда зерно влажное пошло в банку и они не высушили его. Тогда, тогда проявляется клещ. Если оно зашло сухим, то там проблем yeah, не будет. Do, do you see it like the? Uh, can you see it like? Can you monitor that situation no, like? No, with... no. But we we freeze our bin, so we, when it's minus thirty, we run our fans, so the grain. We have grain going right now. That it's you. It's cold. There's some snow maybe oh, coming yeah. out still. Really? Yeah. Still, yeah. yeah. <laughs> uh, yeah. У них система есть охлаждение банок, да, есть, которая позволяет, когда зимой, допустим, они видят, что возникает, они могут воздухом накачивать, и он как морозилка, он замораживает, замораживает, ну, то есть при температуре, если снаружи минус 30, да, то есть вентилятором они просто могут э, делать такое как охлаждение, как э, снижать и влажность, и допустим В смысле не проблемы. гоняя с банок, прям банку да. загоняя? Да, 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 не гоняя, да. Все. Ну мы сейчас пройдем, там он покажет То есть покажет. если полная банка, этот вентилятор справляется, продувает банку, у нас будет швы Вот, например, mm. если вы, например, во время уборки засыпали одну банку, до сегодняшнего дня. Вы что делаете? Просто воздухом прогоняете? Зимой, или зимой во время мороза воздух, чтобы заморозился как до 30? А, или как перекидку делаете? Gets dry. We start the first day of они в первый день, как только начинают уборку, они в первый же день начинают сушить. Сушат в первый же день. И сразу загоняют уже все сушеное. В банке идет только сушеное. But she would say that and you can you can store for how long? For a year or two years, or whatever? Um it can store for we could store for two years or don't like to, but if we're what moisture it should have when you it has to be dry if we're storing it that long. So wheat would be um 14 Пшеницю 14,5%. Yeah. Рапс менше 10 до. Yeah. Yeah. Друзі, вітаю. Нагадую, що 23 серпня на Київщині пройде польовий день регенеративного землеробства у Білоцерківському районі на полях товариства Мрія. Михайло Витовик. Поділиться своїм досвідом збереження та відновлення родючості ґрунтів, який дозволяє йому навіть в несприятливі роки, такі як зараз, коли не достає вологи, отримувати більше 10 тонн кукурузи і більше трьох тонн сої. І це все завдяки тому, що велика увага приділяється здоров'ю ґрунту. З нами будуть цікаві гостьові спікери. Це Олена Дудкіна, агроном компанії Авросоюзпроєкти, яка. Поділиться досвідом впливу покривних культур на здоров'я ґрунту. Це буде Павло Котляр, агроном-консультант по регенеративному землеробству компанії «Суфле Агро Україна, який дослідить економічну доцільність використання покривних культур. З нами будуть партнери, які поділяться своїми послугами та продуктами, які допоможуть вести регенеративне землеробство саме у вашому господарстві. Запрошу, чекаю, до встречи на Киевщине 23 сентября. Здесь мы видим вот это только бинзы для удобрений. How, how many? How many У have, like, uh... uh, so have 23. So 100% of our on farm. Все сто процентов удобрений, которые они покупают, они хранят здесь. 23 бинзы. Да-да, вот белые все для удобрений.

Вот, вон, вон шнек, вот шнек есть, да, получается. Yeah. Oh. То есть она по, по, по полу идет и она очищает, он очищает этот шнек. Вот это четыре бинза, они ставят и uh, А, они размещают влажное зерно, которое относительно влажное. в эти четыре бинзы. The и отсюда идет подача на маленькую бинзу, видите там вдали, и с той бинзы идет уже распределение на сушилку, то есть идет идет просушка. И шнек, который подает в эту бинзу, идет на сушилку.

So the dryer runs and it's always with, uh, with air yeah with yeah, air, air. Da, vetram, vetram. Yeah. and then it's uh, seven days a week 24 hours a day the dryer runs all by itself we seven days a week uh, every day every minute of every by day by itself Yeah. But a a we can see on Здесь our есть phone. компьютерная система, и она полностью 24 на 7 управляется автоматически, вот эта система. So what, мы, можем, uh, мы можем по телефону видеть, что происходит, то есть какой идет этот. И... And the dryer just keeps running all the time. И сушилка работает постоянно, то есть просто они контролируют через телефон, что происходит. Если, допустим, какой-то уже сбой, то они могут ну, уже как бы вмешаться да, в процесс. Yeah. То есть, получается, ветром задувает, загрузка у них ветром, да? Да, ветровая загрузка, то есть оно все выдувает. Э, э, ну, то есть, получается, просушка, влажное зерно, просушка, сухое зерно, и потом отсюда уже распределяется по всему... Если слишком влажное зерно, то оно может идти вот в эту, в эту, yeah. в эту бин, бин, и повторно, повторно проходить через, через систему, через, ну, через сушку, yeah. да. So, yeah. so, so то есть получается, вот эта люка не открывает, ничего не подставляет, туда просто сыпется, конусообразно шнек берет, да? да? Да, у них есть отдельный маленький шнек, которым они туда, допустим, перегружают уже в эту...

And we keep samples of all of our grain. Yeah, and then this is the circuit board that did for, for the automation. So this is automated. No system And do you have do you have the cleaning cleaning system or no? No, no cleaning. Why it's not required or why No, no cleaning? We, because we don't have a lot of weeds in our in our <laughs> grain. <laughs> проблемы с сорняками нет. Не, yeah, вот мы ехали for, у них, does, в поселок пшеницы, рапса растет. Как они его потом? For uh, uh, for seeding, someone, our, our для, uh, для посевного они нанимают компанию, она приезжает сюда, она им чистит и готовит уже семена. Не, не, вот у них в посевах пшеницы растет рапс, ну, то есть есть, есть, что может быть там какая-то примесь небольшая, То есть, но они всегда в пределах нормы. пределах нормы, да. То есть чистить, короче, не чистят, этого не надо. Семена им чистят, да. Семена приезжает компания чистит.

and that's where we get our water for spraying. It's natural gas. Yeah. And how deep, how deep is that? How deep is that? Um, it's pretty be deep. deep. It's pretty deep. And do you check, do you check the acidity of the, of the water and the yeah. pH? Yeah. They check the acidity. And you check it like if, it, if it's high, you just decrease it with special chemicals? No, it's... Um, we've we got a lot of snow that runs into there. From, from everywhere so if the water has been good. If, if there was a problem for glyphosate we could add an, uh, a product to soften the water То есть, если вдруг где-то может быть проблема там с кислотностью вот, э, ну, от чего-либо, да, то они могут химически mm -hmm. как бы, ее mm -hmm. выровнять. да. Но mm -hmm. обычно говорит. Он говорит, the есть, есть, они отправляют в лабораторию, у них есть э, пределы, и лаборатория им говорит, что. Mm -hmm. нужно... нужно делать, вот у него pH здесь? Uh, do you know Do you know how, how what is the PI, pH here now? Or, for example. No, right? I'd have to look. Нет, он говорит, надо посмотреть, сейчас не знаю, надо посмотреть. Ну, он может проверить. Можно проверить. Uh, it's, but it's good. Он нормально. No, он говорит, они обычно isn't, всегда ну, в пределах. Our pH is good. It's the hardness of the water. Он говорит, hard. pH у них всегда в, в норме. У них проблема Конечно. это жесткость воды. Конечно. Жесткость yeah. это проблема. да. pH обычно не составляет проблемы.

Вода для опрыскивания Набирается здесь Паркленд Лэнд Венчурс Uh, вот у компании есть свой YouTube канал, YouTube канал, веб-сайт, we Instagram, Insta Instagram, Facebook, компания. Yeah. And what is the name? Uh, Parkland. Parkland. Ventures. Parkland Ventures. It's like here, yeah. Parkland Ventures. Parkland Ventures. То есть и на сайте у них есть про этот шнек, который, да, как они выгружают, там есть видео

Best. If we were to change, if we were to change, uh, we might look at something different. But this works good no, for us. How much can you One of these bins, if the barley is 17, 18 percent moisture, will do a thousand tons 17. in about four days. 18 18 влажности, если по они вот 100, 1200 тонн они могут сделать за 4 дня. То есть получается у них с поля приходит сюда, да? Они сразу а, в банку, да? Да, сразу в банку. А потом с банки, да, потом с, с, с уже сушивают и уже распределяют по банкам. Да? А они... То есть они получается не, сушилку момент. Да. So, so, you don't dry it right, right when you get the, the, grain. You just store it in that We store but it, but it doesn't take, take long. That's why if it's too wet, it goes in this bin here. Поэтому говорит они, если они слишком, а, а, достаточно быстро, быстро пропускная способность. Я, говорит, поэтому если слишком влажно, они вот эту еще банку используют. Это можно если слишком Ну обычно это редко бывает. А влажное зерно не получается человек. ветром гоняет. Вот там где мы ходили, они потом сюда, в эту визу, потом через сушилку все поняли, и потом уже пошло на Сейчас у них 6% процентов где-то ставка. Кредитная. Кредитная. И плюс субсидируется.

а, и все, yeah. каждую бочку он продувает. И каждая бочка имеет такой вентилятор. Yeah. No, no. Yeah. So we, as as он с 16-й влажностью будет лежать еще всю зиму, если на продукт. Uh, это, это хорошая вещь. Но они еще замораживают его, как бы если продувают холодным да. воздухом, она. Yeah. Они могут весной его вы подсушить как потеплее. а так продукт. Usually, when after storage uh, in the springtime should you make another round of uh, drying, or not? No. <tell> no, we dry it to, to a good temperature, and then freeze it. Uh, <teeth> the temperature, and uh, then it. And then, and then it stays. And then in winter time, no problem. Yet. Sometimes we'll get some snow, so we'll, in, the, in April, we'll take um, 3 loads out of every bin, and move it to a market but but usually and then if it's the rest of it will sell in for june or july sometimes it carries to the next year and uh we just we haven't had a problem with the grain because we freeze it no, down course, it'll stay it'll stay negative it'll, it'll stay it... and usually you sell in the springtime about 30 percent and then you we, we we sell about well we try and just depends on the on the year. Reason. Sometimes it's 50-60%. that moves In in this this summer. Потом а остальное остается до, ну, до лета. И не, потом летом... Яногда, говорит, на следующий год, но это редко. Да, вот бывает же, два года даже хранишь. Проблем нет в таких бочках. Но если вы стоите в интернет, то есть это не проблема. Это может быть, но нужно смотреть. Вот поэтому у нас есть эти кабели. Но может быть, но поэтому, вот видите, как вот, кабель идет, это система мониторинга. Там датчики стоят. You store it, store it this way. This way. Yeah, we'll, we'll move it in the winter. We'll no, fold no. it up, and it'll. The the they So you store it under, under the no. cover. No, тоже No, They don't store it. No, the, it's good paint. The paint doesn't fade, and the hoses are good.